Работал у меня циркуляционный насос в выгребной яме. Верхнюю часть жидкую выбирал и перекачивал в другую яму. Так, вот он работает по какому принципу? Подвязывается за ручку, погружается полностью в жидкость. И когда, допустим, уровень воды поднимается, он включается. Вот здесь находится шарик. Вот, шарик замыкает контакт, и он включается. Когда уровень падает, он опять сам выключается, охлаждается за счет воды, по идее. И вот причина того, что он не работает. Вот видишь, такая спущенка вылезла. Поменяю кондюк, и насос готов. Погружной насос, вещь обалденная, но что-то вдруг пошло не так. Короче говоря, разобрал я, и вот такой конденсатор внутри оказался вздутый, и с него пластик повлазил. Я уже припаял новый кондер, буду сейчас испытывать, но получается дело в чем? Бывает, забивается крыльчатка снизу там волосами или какой-то еще мулякой, ну, то почистить, он слышно гудит. Но в этом случае оказался конденсатор. Сейчас поменяю и проверим. Так, сейчас или жахнет, или будет работать. Работает, ребята. Дело в кондере. Так что насос рабочий. Мотор. Было полезное видео. Подписываемся, ставим лайк. Пишем что-нибудь в комментах. Всем пока. Так, маленькая вставка. Вот здесь идут специально, сделали с нержавейки такие винты с звездочкой. В общем, еле-еле их кусачками раскрутила, потом отверткой. Но чтобы не мучаться, можно взять, просто вот так пропилять и под, как говорится, минусовую отверточку сделать, чтобы можно в следующий раз спокойно откручивать было.